Снимите тряпку с мавзолея. Он символ наш и знак побед. К нему ходил благоговея и наш отец, и тесть, и дед. Он помнит лица наших малых, с парада шедших прямо в бой. Его стыдиться не пристало наследником страны большой. На нем торжественно стояли, кто посильней, кто послабей, те, кто стране когда-то дали все, чем сейчас гордимся в ней. С него неслось по всей вселенной, взрывая мировой эфир, про день победы незабвенный, про атом мирный и военный, про космос и другую ширь. И как снимают в доме шапку, и как с лица снимают грим, снимите с мавзолея тряпку, чтоб тряпкою не стать самим.